Храпова Марина, мне 12 лет. Здравствуйте, меня зовут Карташова Анна, мне 12 лет. Я учусь в УЗИ-студии «Солнечный круг». Мы выполняем подставку для книг. Мы начали вот с основания и заднего держателя подставки. Так, у вас какие-то уже есть подвижные детали? Да, вот. И вот это. А вот это что за язычок? Зачем Это он чтобы нужен? стояла, подставка держала. Угу. Фиксатор такой, да? К концу первого дня конкурса мы сделали рабочую модель подставки для книг. Она может складываться и раскладываться. Она имеет 3 уровня высоты. Угу. И вот такой вот придерживатель, который тоже двигается. Давайте попробуем писать книгу. К концу соревнований мы закончили нашу подставку и поставили на нее книгу. Наша подставка может складываться Угу. и раскладываться. Она имеет 3 режима высоты. Угу. И держатель для книжки. Угу. Ну, теперь попробуем поставить сюда настоящие книги. Сначала поставим маленькую книгу. Вот так. Так держится. Ставим в раскрытом виде. Также можно поставить на другой уровень. Давай посмотрим, как это сзади выглядит. Так, поменяй уровни. Угу. Хорошо. А сможет ли она выдержать большую энциклопедию? Я думаю, да. Так, откроем. Да. И можно поменять уровень, да, с большой энциклопедии. Давайте поставим нашу книгу. Ее даже открыть можно. Она называется «Создай». Что это за название? Мы ее назвали в честь этого конкурса. Там будем записывать победителей. Угу. Также у вас есть тут всякие украшения. Свечки и все. Угу. Работа была сложная? Ну, так. Средней, да, сложности? В команде было нормально работать? Да. Хорошо, в следующем году будем участвовать.